Здравствуйте! У меня очередная творческая идея. Я хочу превратить невзрачный уголок своей комнаты в уютную рождественскую фотозону. И это будет своеобразный челлендж, потому что для реализации своей идеи я не хочу использовать никаких материальных затрат. И о том, как у меня это получится или, возможно, не получится, но если полностью избежать затрат не удастся, то хотя бы свести их к минимуму. Я буду рассказывать о своих успехах или неуспехах в дальнейших видео и показывать отчеты.